Что делаем? Ну давайте попробуем сейчас коллектор тогда зачистить. Попробуем коллектор зачистить. Да? А что еще попробуем? Пойдем еще раз разберем. Все, остаемся со мной. Пойдем дальше. Сейчас мы нулевочкой коллектор зачистим и посмотрим. Ну мы-то уже специалисты-то. Что нам? Так, берем. ССС. Так, сейчас мы. Нет, ну мы пойдем опять так же. Возьмем бородочек, да, и молоточек. И на весу просто будем держать вот так вот. Пошел. Хоры, батя. Так. Оп, есть такое дело. Так, снимаем. Вот теперь видите, как нам легко. Сейчас раз, раз, отстегнули с этими язычками. Прекрасно. Раз, готово. Все, снимаем коллектор. Очень просто, да? Снимаем коллектор вверх, вытаскиваем, и все. Здесь, то есть снимаем щеточный механизм. Не коллектор, а щеточный механизм. А коллектор у нас остается. Так, раз шурупчик. Два шурупчика. Готово. Шапочку на место. Готово. Вытаскиваем. Мы уже спецы в этом деле. Так. И все. Мы сейчас вот этот вот коллектор убираем, резиновую шайбочку, чтобы маслом не закидывало. И мы его сейчас нулевочкой зачищаем. Так, вот эти тоже надо поснимать. Берем нулевочку, где-то у меня была. Где-то у меня была нулевочка. Это все не нулевочки. Вот где-то у меня. Вот она. Так. Так, вот у меня нулевочка такая есть. Сейчас мы чуть-чуть погрубее пройдемся, потом нулевочкой. Угу. Так, я, наверное, сейчас одену. Или что, или снять его вообще. Да не надо, я сейчас хочу. Крыльчатку просто одену вот так вот.
Вот так вот его делаю. Сильно не буду, чтобы мне было удобно зачищать. О! Понятно, да, ребят? Так, други мои. Берем нулевку. Нулевочка вот эта. И погнали. Кто видит результат? И погнали. Так. Сейчас все будет пучком. Так. Я, когда занимаюсь своей техникой, всегда вспоминаю канал Батюшка. Сам с Америки. Кому интересно, можете зайти к нему на канал. Как он мудохается со своим траком. Сколько он денег в него вкладывает. Это кошмар. Но он никогда не сдается. Он его держит. У него Кенвард классик. Кеша. Он его содержит как ребенка. И мне его порой аж жалко. Еще думаю, Володя. Его Володя зовут. Вот, ну и ладно. Я-то не в Америке еще. Так сказать. Но всегда задаюсь вопросом: Володь, ну что ты, возьми ты себе, есть же доступ взять новый трак. И чё, ну, ты не будешь так мучиться. Ты не будешь менять эти мосты, не будешь менять эту коробку, не будешь мучиться с этим двигателем. Все уже на нем, все, что можно было, уже все поменял. Я не знаю. И нет, вот он купил его за $40 000. И уже все на нем поменял. Все, что на нем есть, все, наверное, поменял. Кроме двигателя. Вот он двигатель ремонтировал. Слава богу, что все обошлось. У него там форсунки что-то. Форсунки, считаем, электронные у него стоят. И вот он там что-то. И не знаю, вот у них, что у них там за система такая в Америке. Самое главное, они легковые, вот ездят с семьей со своей. У него такая семья прекрасная, жена, детки. Ага. Покупает себе новые машины в кредит, в лизинг, без проблем. Там то Хонду, Одиссея смотрели они, то Додж, то все, такие машины крутые. И, ну, как бы трак новый. Ну, ладно, можно купить там, да. Ну, пожалуйста, трак можно новый купить. Без проблем. Особенно он столько лет уже там живет, у него и кредитная история хорошая. Не знаю. Нет, он вот купил себе этого Кешу старенького. И столько денег в него вбухивает. Вообще это невероятно, это что-то. И нет, вот ему нравится, вот он с ним возится. Возится и возится каждый день. Что-то меняет, каждый день что-то делает. Я бы не знаю. Я просто, может быть, не знаю их там понятий, законов. Наверное, хватит, да, друзья? А то я сейчас расточу тут. Расточу, что и сам не раз буду потом. Вот. Как бы, конечно, я не имею права
рассуждать, там, что-то там советовать. Ему виднее, он взрослый, опытный человек. Он уже столько лет на траках, на дальнобое. Конечно, ему там, он лучше знает, что ему делать. Видать, что-то у них, видать, такие законы или что. Может, этот юзанный, ну, они называют юзанный трак, это бэушный трак. Может, они там налоги меньше за них платят или еще что-то. Ну, факт в том, что молодец, он до такой степени дотошный, до такой степени он относится к машине своей, так сказать, тщательно. Ну, как к ребенку своему. Вот это мне нравится, конечно, характер человека. Вот сейчас мы ламели тоже чуть-чуть прочистим. Вот как раз по диаметру, вот прям четко. Они глубокие. Это хорошо. Просто грязь туда счистим, пыль. Конечно, дай Бог здоровья. Ну, я вот когда... У нас-то, конечно, здесь, в СНГ, у нас нет такой привилегии, как в Америке у них. У нас кредиты, автокредиты. Вы сами знаете, друзья мои, какие проценты бешеные. 30-47%. Это вообще уму непостижимо. Грабят нас как хотят. Как хотят грабят. Совести нету ни грамма. Ни у чиновников, ни у этих банкиров. Все только грабят нас. А сейчас что у нас в Казахстане творится? Вообще ужасно что-то. Непонятное. Я не знаю, как люди... И что творится, вообще непонятно. Ужасно. Как они все наши пенсионные деньги Назарбаев взял. Просто-напросто наши деньги, заработанные пенсионные. И отдал все банкам, Национальному банку на поднятие банка. Типа того, что банк загнулся. И наши пенсионные все деньги отдали туда, этому банку, чтобы банк не обанкротился. Это что такое вообще кошмар? Стыдоба. Вот где экономика у нас, кошмар. Так что, ребята, как здесь жить дальше, я не знаю. Ну ладно, вот мы что-то от темы. Все, мы вот ламели прочистили. Прошкурили. Все, якорь хорошо мы зачистили, он гладенький сейчас у нас. Блестит, как у кота яички. Так, ребят. Харе, батя. Пойдет, не себе и ладно, да? Так, ну что теперь мы делаем? А теперь мы опять проделаем такую же процедурку. Мы отгибаем, лишь бы не сломались они. Уже третий раз отгибаем.
Аккуратненько, потихонечку. Отогнули. Пружинки достаем. Так. Щеточки вставляем на место. Так, есть такое дело. Че, еще раз мазанем? Конечно, мазанем. Че нам? Все пучком. Так. Вставляем, значит, вот эти вот у нас скобочки с резьбой назад. Так. Готово. Вторую. Готово. Так, вставляем. Что-то не идет. Так, ставим, давай. Ага, есть такое дело. Так, закрутим. Шурупчики. Есть такое дело. Второй. Назад, ребята. Забыли мы подложить шайбочку. Как всегда. Что-нибудь да забудешь. Вытаскиваем. И вот эту вот шайбу нам надо поставить на место. Здесь. Раз. Вставляем. Есть такое дело. Так. Это чтобы мазута не залетала туда. Теперь закручиваем. Шурупчики. Есть такое дело. Второй шурупчик. Тоже мазанем чуть-чуть его маслицем. Так. Закручиваем. Есть такое дело. Так. Есть такое дело. Главное не порвать. Вот так вот, батя. Так, ладно, сейчас мы щеточки оденем.
и будет понятно, что у нас тут стало лучше, не стало лучше. Так, на место заходим. Зашли. Вторую пружинку вставляем. На место заходим. Угу. Зашли. Так, теперь что вот это вставляем. Разницы нет у нас никакой. Как нам ее ставить? Так, крыльчатку вытаскиваем. Вообще-то мы сейчас так ставим. Так. Так. Готово. Есть такое дело. Вторую. Значит, разбирался он уже. Раз вот эти скобы неправильно стояли. Так, ребятушки. Так, друзья мои, ставим сюда. Нажимаем. И она дома. Все. По-моему, будет нормально все. Что? Сажаем на герметик. Так. AMG. Не халям-балям. Харе, батя. Это, как говорил всегда мой отец. Харе, батя. Так. Одеваем крыльчаточку. Есть такое дело. Харе, батя. Ну что, пойдемте, да посмотрим, что у нас получилось. Забираем это с газели. Так. Ставим мы его на свое рабочее место. Включаем. Ага, фишку включаем. Фишечку-то мы не включили. Так.
Погнали. Ребят, он люфтит у нас. Так, вы заметили же? Раз он у нас так люфтит, надо шайбу поставить. Идем дальше разбирать. Поставим шайбу потолще. Так. Так. Снимаем мы это дело. Уже все махом делаем. Как за здрасте. Как за здрасте. Так, есть. И что, мы вот сюда шайбу поставим, да? Сюда нам надо шайбу. Это что-то мне не нравится этот люфт. Так, ребят. Вот я нашел 2 шайбочки. Как раз. Так. Поехали дальше. Сейчас мы растопорим. Есть такое дело. Угу. Так. О! Плотняк. Вообще ни туды, ни сюда. Плотняк. Все. Смажем здесь все хорошенько. Так, ребят, ну все вот. Ну все, ребят. Мотор потише стал работать. В общем, собрали мы его. В общем, как-то так. Так, ну все, друзья, собираем. Собираем. Ура, готово. Собираем все на место. А у нас дождь зарядил. Караганда, Карлак. Так. У нас сегодня 10 сентября. Десятое. Дождь лупит вовсю.
Так. Так. Так, ну все, ребят. Собрали. Все на место ставим, ложим. Что у нас тут еще было? Ножик. Все. Все, ребят, готово. Вот так заводится у нас. Давление. Ну все. Я вам скажу, что печка тише стала работать. Намного тише. Классно. Намного тише стало работать. Ну, можно было бы все равно еще бесшумочкой там все обклеить, но у меня сейчас нету ее. Я заеду в магазин, куплю бесшумку, скорее всего, и это обклею все там. А у нас дождь идет. Ну все, ребят, пока. Всем спасибо, кто был со мной, кто сопереживал эти моменты. Ну, все-таки мы ревизию двигателя сделали. А то он у меня уже, помню, в прошлую зиму и скрипел, и кряхтел, и мог и не запуститься. Ну все, мы смазали, все проверили, коллектор как бы зачистили в гладь. Теперь он намного тише стал работать. Вот, вообще практически на первом положении не слышно даже. Вот на втором чуть-чуть. Ну, мне кажется, там, если шумкой обклеить вот это все хозяйство, короб вот этот весь, и все, и вообще его не слышно будет. Ну все. Кому было интересно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Я буду очень рад кому-то дать совет, подсказать, как, что. В следующем ролике будет интереснее, будем ставить дополнительный насос. Я думаю, поставлю, просто у меня в гараже валяется. И на циркуляцию печки поставим еще один насос дополнительный. Будет намного теплее, я думаю. Ну все. Всем пока, друзья.